Saka ederiçettirer sorukta hürüyen erediyem. Eşe de vaydı böyle. Подлинник письма, подписанного группой, значит, ребят, таких молодых, да, ну и почерком Гаврила Иосифовича Чуряева. Товарищи комсомольцы, бойцы якуты, призываем вас еще и еще напрячь все силы для разгрома ненавистного врага всех народов нашей Родины для приближения часа грядущей победы над немецкими оккупантами. Чудовищная гитлеровская военная машина была раздавлена. Но Япония все еще продолжала войну. На рассвете 9 августа 1945 года передовые войска советской армии вступили в войну с Японией. Войска Забайкальского фронта наступали с территории Монголии через пустыню Гоби, преодолев горный перевал Большой Хинган, вышли в самый центр оккупированной Манчжурии. Внезапное наступление советских войск по всем фронтам позволило сломить сопротивление Квантунской армии всего за 10 дней. Наступило долгожданное мирное время. Но Гавриил Чуряев продолжает нести военную службу. Заканчивает вечерний университет марксизма-ленинизма при политическом управлении Забайкальского военного округа. Gabriel Iosifovich Erçel'den kelbetara bir hırsızlar kabilde dememde yalan kelbette старше лейтенант звания. Осенью 1950 года был уволен из армии по состоянию здоровья. Когда прощался со мной начальник нашего управления генерал-майор Кулагин, тепло напутствовал меня и сказал, между прочим, «Вы будете министром своей республики».